Шабе, шабелину, вино, глибокий Дунай. Кину я ж тебе, шабе, шабе, вино, Дунай. Oh, hey! Hey! Плавай, плавай, шабе, лино, вчися А я піду, молод, молод, жовняр, жінку шукати. <плес> Я в себе шавелину, жіночку знайду, тоді я в тебе шабеша вилину, до боку припну, тоні я в тебе шабеша вилину, до боку припну. А я, я вообще работаю в мастерской, вот в скульптурах. Картины делаю, там все, что видит человек своими глазами. А вот это для меня вот, не... когда я устаю после мастерской, я выхожу на улицу, становлюсь под деревом и а начинаю все крутить все вот это. И вот это именно то, что самое основное для человека. То есть надо найти точку, где можно расслабиться. Душой а вот тело. Вот и было. вот так вот я и расслабляюсь. Я и Одновременно было. и пользу какую-то приношу. Вы же видите, как это делается. Я вот смотрите все, ногу. которые хотите видеть. Основа гончатого круга вот это вот. И тут ничего сложного нет, но этому надо учиться около недели. А кто месяц? Посмотрите, это простенько. Вот видите, вот эта вот штучка. Вот это самое тяжелое Вам кажется, что она легкая? <laughs> на самом деле этому ремеслу можно научиться очень легко, только если есть хорошее желание. Потому что это, это не искусство, а это всего лишь на все ремесло, которому учили нас наши предки. А меня вообще Господь Бог научил. Я сам себя научил. Потому что очень сильно хотел. Вот так вот поднимается глина. Потом опускается пару раз, для того, чтобы оно уселось хорошо. А потом начинаем делать изделие. Подушечкой ноги передние, да? Да. И чуть-чуть надо учиться. Да, да, да. изделия. Люди даже не знают, представляете себе того, что нужно обжечь. Вот поэтому, в принципе, мы и стоим вот так на публике и показываем, и рассказываем, для того, чтобы вы узнали, что это такое все. -таки. Вот так. Вот делается вот такая вот штучка. Вы спрашивали, сколько по времени? Да. Но ну, если тут есть большой кусок глины уже установленный, так как я сказал, то это, наверное, минуты две это много для того, чтобы сделать овчик Ну, если сделать по-другому, то, конечно, смотрите, как он выходит. Как -то, чтобы он толстенький был. Так я только что вам показываю, вы же даже не замечаете, когда я это делаю. Зажимаем легенько и вот так вот. Правда размер поменьше, чем предыдущий. Вот так вот. А можем зажать, например, вообще горлышко сделать тоненькой. И еще зажимаем. А потом еще чуть уже поднимаем больше горлышко. Потом еще чуть-чуть зажимаем. -чуть Видите, как простенько? Смотреть простенько. Почему? Сколько людей становились ко мне на круг, еще никто не уходил без, без изделия, который сделал своими руками. Не было еще такого

Смотрите, вот видите, это шаблон. Ну, то есть маленькая досочка такая вот. Имеет маленькие вот эти вот штучки. Смотрите, какую она красоту делает. Смотрите. Видите, как красиво. Вроде бы простая ветка. А снимается-то вот так вот, смотрите.